Я погрузил тебя в стазис, подарил тебе саспенс. Сможешь звать меня Хичкок, эту сцену запустит щелчок моих пальцев. Ты должен услышать щелчок, и ни капли подсказок. Вам всем подавай светофор, звук сигнала, финальный отчет. Но когда у вас нет мануалов, то вас нет и самих. Вы лежите ничком, и не видно лицо уж, что минуту назад было сложным, как слог Достоевского. 20 000 деревянных ушей собрались, и я бью молотком по стамескетам. По статистике почти все пули насквозь. В их мозгах что-то вряд ли застрянет, однако венчает любую затею конец. Так что я тому лягу с костями, пусть не достучусь, пусть меня не поймут, ведь прослыть неуслышанным норма. Я не кичусь тем, что кем-то не понят, хоть и глянутся, и тут таких прорва. Защитный прием молодых дурачков, что талант перепутали с навыком. Ведь ты лишь приподнял свою гриву с того же дерьма, на миг не забывает. Не забывает, для меня музыка всегда будет чем-то большим, чем люди, ведь она достойнее любого из нас, хоть порой жестоко. Пора нагубить все, чего касается. С ней не так просто найти общий язык, но я смог, это gift или curse. И то, я все еще берегу бедный росток от гнилых персонажей, сомнительных троп. И я часто слоняюсь кругами, лишь бы опять не зайти в те поля, не бежать через них, не попасть в те капканы. И я мало сплю, так стираются дни, я так трепетно берегу память. Я выбил все зеркала заднего вида, в своем авто жму на педали. Она одна здесь, я чуть не перестал замечать темно-синюю кляксу, что вылетов буквы во всю мою грудь. Но собрав себя снова, продолжил пытаться хумбовить. Мой прайм — это ложь, эскапизм — это ложь, и с ними все ложь. Я женат на игре, я всерьез, да я точно всерьез. Тут всегда идет дождь, но мне не нужен солнце. С меня самого льет, как сентябрьским днем. С меня самого льет, как сентябрьским днем.